Добрый день, дорогая церковь. Свидетельство о славе Божьей в моей жизни, в жизни нашего фонда, который мы организовали с моим братом во Христе Дмитрием Кошелем. И если видео готово, можете параллельно включать. Ели, ели там тихонечко, где-то на заднем фоне. Это последнее мероприятие, которое у нас было в этот четверг с пастор Галиной Ивановной Огородниковой. Онкобольные детки, мы пришли поднять им настроение, поднять дух, поднять веру, что есть чудеса, что о них помнят, о них заботятся. Вот даже хлопчик танцевал, даже один, у него были силы. Вот. И, конечно же, мы принесли с собой какие-то подарки, которые можно с позволения врачей и родителей употреблять, ну, при кушать, скажем так. Вот. Это воспитанники пастора Димы, ребята с училища строительного и девочки с экономико-правового лицея, которые хорошо поют. Они неоднократно участвуют во всех мероприятиях, которые посвящены детям, поддержке родителей и веры в то, что будет позитивное изменение в жизни этих детей. Также пастор Галина молилась за них, я рядом стоял, ее помощник Олег был, вот, мазала елеем детей, ее там уже знают длительное время, поэтому... Слава Богу, что Бог открывает двери, дает возможность осуществлять служение и являть славу на детях и родителях. Следующий ролик будет после этого. Сразу я вступление легкое сделаю. Мы дальше продолжаем помогать Сбройным силам Украины. Это 58-я бригада. 15 э, мотопехотный батальон, там, где служит наш брат, там, где мы знаем ребят. Мы 26 или 28 травня мы сделали такое мероприятие, очередное в МВЦ, чай, кофе задана для ЗСУ. То есть нам удалось собрать львиную часть на, на наш сбор DJI Mavic 3 Pro, опять Повторяю, это разведывательный дрон, дрон, который не несет смерти. У нас есть откровение, поэтому мы движемся в этой плоскости. И также нам удалось договориться и, и сделать такие э, засобы, промысовые зупынки, транспортных засобов ну, такие ежики договорились э, там, с участником одним из выставки. То есть под колеса бросаете колеса протыкаются, машина останавливается. То есть вот такой функционал мы таких более 6 тысяч передали тоже на 15-й мотопехотный батальон. Спасибо всем, кто поддерживает наши руки. Мы работаем. Есть и другие свидетельства, но на данный момент хочется поделиться именно этим. И 14 числа нам будет три года. Спасибо всем. Пусть Бог вас и дальше благословляет.